Как известно, Inverted V представляет собой дипольную антенну, и плечо этой антенны равно примерно 1/4 длины волны. Такая антенна запитывается каким-либо фидером, например, симметричной двухпроводной линией или несимметричной линией, представляющей собой коаксиальный кабель. Высота для данной антенны должна быть не менее половины длины волны. Из-за простоты конструкции антенна популярна у любителей для низкочастотных диапазонов. И эту антенну можно выполнить сразу на несколько таких диапазонов одновременно. Для этого две таких антенны запитываются параллельно. При этом на этих диапазонах можно добиться хорошего КСВ одновременно. На более высокочастотных диапазонах такое подключение может дать прибавку в усилении. Рассмотрим конструктив этой антенны. В центре антенны используется изолирующая пластина из стеклотекстолита. В ней просверлено отверстие для подвеса, и в эти отверстия продеты коуши. Через них будет пропускаться провод полотна самой антенны. Продетый в них провод фиксируется зажимами. Первый вид зажима не самый оптимальный, но более оптимальный второй вид зажима. Он лучше защищает от повреждения изоляции провода. Данная антенна симметрична, и чтобы исключить негативное влияние фидера на антенну, применяет обычный запорный дроссель. Еще его называют баллон. Самая простая и надежная конструкция представляет собой тот же самый фидер, навитый на каркас определенных размеров. Но для диапазона 160 метров размеры данного баллона получаются просто огромными. В таких случаях для изготовления применяются различные ферриты, что позволяет уменьшить размер конструкции. Кроме того, можно приобрести фирменные готовые изделия такого типа, но цена их достаточно высока. Из ферритов рекомендуется применять кольца американской фирмы Amidon. При этом достаточно просто их одеть на кабель. Но для диапазона 160 метров потребуется кольца на отрезке кабеля 80 сантиметров. На более крупном кольце этой марки можно выполнить баллон с помощью трифилярной намотки. Но поскольку кольца этой фирмы дефицитные и дорогие, русские радиолюбители чаще применяют ферриты от отклоняющих систем кинескопов. Обычно удается на таком феррите намотать около десятка витков тем же самым подводящим кабелем. Как правило, обычный коаксиальный кабель не удается слишком плотно намотать на такой феррит, но в этом нет ничего страшного. Подвес антенны необходимо делать с помощью прочного и не только проводящего шнура. Например, Dunline. В качестве оттяжек лучше применить менее прочный шнур. В концах антенны желательно применить фарфоровые изоляторы, но можно обойтись и без них. Эту антенну я изготовил для диапазона 160 и 40 метров одновременно. И вы видите в данном случае трехмерную проекцию этой антенны. Я пробовал моделировать эту антенну сразу на 3 диапазона, то есть вместе с диапазоном 80 метров, но мне пришлось отказаться от этой идеи в дальнейшем. Зачастую можно встретить описание подобной конструкции сразу на 2 диапазона 160 и 80 метров. При этом рекомендует располагать обе антенны перпендикулярно. Но диаграмма при этом получается практически круговая. Более интересная диаграмма направленности получается, если антенны расположить практически параллельно друг другу и выбрать антенны не соседних диапазонов, а через диапазон. Именно в такой комбинации антенна диапазона 40 метров имеет большее усиление, нежели просто использование одиночной антенны этого диапазона на такой же высоте, где-то на 1-2 дБ. Обратите внимание, как меняется при этом диаграмма. По азимуту она становится значительно уже. Таким образом, антенну можно сориентировать, например, на запад и восток одновременно. В этих направлениях будет прирост усиления. Если все же нужна более круговая диаграмма направленности, то антенны следует расположить перпендикулярно друг другу. Что касается диапазона 160 метров, то в обоих случаях диаграмма направленности получается практически круговой. При настройке антенны обнаружилась следующая закономерность. Если полотна диапазона 160 метров укорачивать,
то резонанс антенны в диапазоне 40 метров смещается в более низкочастотную область, то есть наоборот, нежели это происходит в диапазоне 160 метров. В этом видео я хотел бы особо обратить ваше внимание на конструктивную особенность данной антенны в условиях леса. Поскольку антенна подвешена на высоких деревьях, а деревья раскачиваются из-за ветра, необходимо обеспечивать требуемое натяжение полотен антенны. Для этого я использовал грузы в виде пластиковых бутылок, в которые насыпан песок. Также можно заметить, что бутылка подвешена с помощью капронового шнура между полотном антенны и деревом и висит на небольшом расстоянии от ствола дерева, тем самым обеспечивая требуемое натяжение полотна антенны. Если дерево раскачивается, то при этом полотно антенны остается натянутым, и оно не порвется, если даже макушка дерева будет раскачиваться с амплитудой в несколько метров. В литературе часто можно встретить информацию, что полотна антенны можно натягивать с помощью роликов, но лучшее применение ролику я вижу только наверху мачты антенны, коим является ствол дерева, где располагается сама изоляционная пластина и подведенный к ней фидер. Через ролик перекидывается шнур, за который подвешена антенна. В данном случае шнур применяется типа Dunline. Антенну можно поднимать и опускать, словно флаг на флагштоке. Применение же роликов в оттяжках на концах полотен антенны совершенно себя не оправдало. Практика показала, что более лучшим решением является применение грузов, которые подвешены с провисом. В данном случае отсутствует трение, которое могло бы быть с применением роликов. Также не стоит перебрасывать оттяжки антенны через какие-либо сучки и прочие предметы, где возможно какое-либо трение. Как-то поначалу я перекинул одну оттяжку с грузом через сучок, но она быстро порвалась. Но рассматриваемый вариант служит уже не один год. Шнур, на котором подвешена антенна, завязан в виде кольца, нижняя часть которого наматывается на гвозди, битые в ствол дерева. Этого вполне хватает, чтобы удерживать антенну наверху. Зачастую ролики двойные, и можно использовать еще один дополнительный шнур для другой антенны. Также нужно сказать, что провис грузов на оттяжках в концах антенны должен быть достаточным, с учетом того, как раскачиваются деревья, на которых подвешена антенна. При расположении полотен антенны нужно выбрать достаточный прогал между деревьями, чтобы никакие кусты и сучки не мешали полотну антенны и не прикасались тем более к нему. Но порой в конце этого прогала, где должна быть подвешена оттяжка, нет никакого дерева. Тогда можно оттяжку с грузом соединить к другому капроновому шнуру, который будет натянут между двумя соседними деревьями от этого прогала. Чтобы развести лучи антенны в диапазоне 40 метров на достаточно широкий угол, необходимо использовать довольно длинные капроновые оттяжки и закрепить их на достаточно большом удалении от ствола, на котором повешена антенна. На концах их также подвешены бутылки с песком или же с водой. В противном случае придется искать точки опоры поблизости к стволу, на котором повешена антенна, что является не самым лучшим вариантом. Я также предполагаю, что у вас появится вопрос, как повесить антенну на достаточно высокую высоту. В моем случае это порядка 20-22 метров. Скажу вам, что в моем случае пришлось лезть на дерево именно на эту высоту. Для этого я применял когти и пояс безопасности, которые применяют электрики, когда взбирается на различные опоры и столбы.
Пока я взбирался на дерево, я избавился по дороге от всех ненужных сучков, которые бы мешали подвесу антенны. Кроме того, наверху мне удалось прочно и надежно закрепить этот подвес. Я это сделал с помощью стальной проволоки, которую перекинул через развилку дерева наверху. К ней я прикрепил тот самый ролик, через который был впоследствии перекинут шнур, к которому уже крепилась изоляционная пластина моей антенны. Также признаюсь, что раньше я долго думал, как можно повесить антенну на высокое дерево, но всякие там рогатки или еще какие-то приспособления для перекидывания и закидывания антенн через сучки деревьев вызвали у меня больше вопросов и проблемы при реализации таких способов. При закреплении оттяжек антенны я использовал 7-метровую алюминиевую лестницу. Теперь я расскажу о том, как работают антенны в условиях лесной местности. Надо сказать, что эффективность антенн, развешанных на деревьях в таком плотном и высоком лесу, не такая высокая, как хотелось бы. И антенны надо вешать значительно выше, чем если бы они были на открытой местности. Также нужно отметить, что в лесу очень плохо работают антенны с вертикальной поляризацией. Я несколько раз пробовал делать различные наклонные лучи, вертикалы, но к своему удивлению обнаруживал каждый раз, что антенна работает довольно-таки неэффективно. Это относится как к низкочастотным диапазонам, так и к высокочастотным диапазонам. Когда я стал применять антенны с горизонтальной поляризацией, меня сразу стали лучше слышать корреспонденты на различных расстояниях от меня. Антенны, так сказать, заработали. Надо сказать, что все вышесказанное относится к моим конкретным условиям плотно заросшего старого соснового леса. Я встретил в сети немало видео, где многие авторы показывают хорошие результаты при проведении связи из леса. Но в моем случае связь получается не такой эффективной, как у них. Теперь несколько слов о выборе провода для изготовления данной антенны. Для диапазона 160 и 80 метров самым лучшим проводом, пожалуй, будет всем известный полевой кабель марки P274 или полевой кабель более толстого диаметра. Этот кабель очень легкий и прочный. В нем имеются стальные, так и медные жилы. Для диапазонов от 40 метров и выше желательно применять медный или омедненный провод. Очень прочным проводом будет биметаллический провод, который как раз является омедненным. Внутренняя его часть состоит из стали, что дает очень большую прочность. Но в условиях леса, пожалуй, лучшим решением будет применение гибкого многожильного провода в изоляции, который применяют обычно для прокладки электропроводки. Чем выше диапазон, тем более толстый такой провод понадобится для выполнения полотен антенны. При изготовлении полотен антенны из изолированного провода понадобится учесть коэффициент укорочения, который обычно равен 1-2%. В сети можно встретить различные выкладки ради любителей относительно длин и размеров полотен подобных антенн. Но скорее всего, просто так, слепо повторив их геометрию, вы не получите требуемых результатов. Естественно, оптимальная геометрия антенны, позволяющая ей работать в нужных радиолюбительских диапазонах, сильно зависит от высоты подвеса, от влияния окружающих предметов и от типа самого применяемого провода, наличия его изоляции или ее отсутствия. Поэтому первоначально длины полотен антенны придется взять несколько больших размеров и путем их укорочения подобрать оптимальную их длину, чтобы антенна работала в пределах требуемых диапазонов. Пожалуй, придется не раз поднимать и опускать антенну для точной ее настройки. В моем случае длина полотен антенны для диапазона 160 метров, выполненных из полевого кабеля, составляла примерно 37,5-38 метров. Для диапазона
40 метров, длина полотен из изолированного провода составляла же примерно около 10,5 метров. В случае, если вы захотите сделать антенну для всех радиолюбительских диапазонов, то настройка получится очень кропотливой. Придется многократно подрезать и наращивать, возможно, длины полотен антенны на каждый диапазон. Поэтому стоит укорачивать полотна антенны очень по чуть-чуть, чтобы не отрезать лишнего. Еще известен один способ для укорачивания полотен антенны путем подгибания, но в моем случае он показался не очень эффективным. Настройку через подрезание полотен следует начинать с низкочастотных диапазонов, поскольку укорочение полотна низкочастотного диапазона сильно влияет на резонанс полотен антенны высокочастотных диапазонов. В моем случае, например, укорочение полотна диапазона 160 метров привело к тому, что резонанс антенны в диапазоне 40 метров сместился вниз, что как раз показывает обратную зависимость по укорочению полотен антенны в этих диапазонах. Теперь я скажу несколько слов о таких своих антеннах для высокочастотных диапазонов. Еще такие антенны называют у нас Big-Watt. В России есть подобная антенна под названием антенна Харченко, только ее конфигурация несколько иная. Это рамочная антенна, которая состоит сразу из нескольких рамок. В моем случае это 4 рамки, хотя на практике более популярны сдвоенные рамки. Мне удалось испытать оба варианта. Вариант с 4 рамками работал, конечно же, лучше. В качестве распорок я применил полипропиленовые трубки. У данной антенны сопротивление равно 50 Ом. Также можно изготовить антенну на другие сопротивления, изменив ее геометрию. Антенну удобно размещать на высоких деревьях, как в моем случае. Высота самой антенны получается достаточно большой, поэтому и подвешивать антенну нужно достаточно высоко, примерно на высоте 20-22 метров. При этом нижняя часть антенны будет располагаться на высоте около 4-5 метров. Диаграммой направленности антенны будет являться очень прижатая к земле восьмерка. Также долгое время я мечтал о направленной антенне для высокочастотных диапазонов. И я задался целью опробировать антенну для диапазона 10 метров в условиях леса. И я проделал эту работу. К сожалению, из-за ограниченности в средствах я смог поставить антенну только на высоту 6 метров на обычную водопроводную трубу сечением на 40. Поскольку в нашей местности невозможно достать дюралевых и алюминиевых труб, антенна была заказана в Пятигорске на фирме Rusbim. Антенна перекрывала частоты от 27 МГц до 28,5 МГц. Ее полоса по приемлемому КСВ была равна примерно 1,5-2 МГц. Поэтому я с успехом протестировал антенну на обоих диапазонах 27 и 28 МГц. В результате эксперимента выяснилось, что влияние леса на такие антенны достаточно заметно. И направленные свойства антенны в условиях леса, хотя и имелись, но были не такими высокими, как хотелось бы. В условиях открытой местности направленные свойства антенны более выражены, чем в лесу. Кроме того, высота 6 метров для данного диапазона в условиях леса оказалась не вполне достаточной. Эффективность антенны была не столь высока, как хотелось бы. В первую очередь я, конечно же, имею в виду свойства антенны в режиме приема. Видимо, были переотражения от различных деревьев, и станция, находящаяся по азимуту в 90 градусов к антенне,
все-таки принимались с достаточно высоким уровнем. В режиме же передачи тестирование показало, что с применением более примитивных антенн на высотах, превышающих высоту данной антенны в 2-3 раза, эффективность получается примерно одинаковой с данной антенной. Таким образом, можно сделать вывод, что условия леса – это не самые лучшие условия для радиосвязи. Даже несмотря на то, что в лесу есть возможность подвесить антенны достаточно высоко на стволы высоких деревьев. Использование же направленных антенн в условиях леса показало, что это не очень эффективно. Тем не менее, эффект есть, и целесообразность их применения также имеется. Хотя наиболее лучшим вариантом, пожалуй, будет применение более высоких, простых антенн, которые можно подвесить на значительную высоту благодаря очень небольшой массе. И особенно это касается режима передачи, нежели режима приема. Рад был поделиться с вами информацией. Желаю удачи в постройке антенн в условиях леса и не только. Буду рад вашим комментариям и хорошим отзывам.